Терапія лікувальними п'явками має дуже давню історію, втім багато хто не розуміє, в чому принцип дії цього методу оздоровлення. Саме тому наша знімальна команда вирушила до експерта, аби дізнатися його думку. рудотерапия это метод лечения с помощью с использования медицинской пиявки медицинская пиявка представителя рода кольчатых червей используется в медицинской практике из еще незапамятных времен с времен древней греции древнего рима и египетских династий королевских лечение медицинской пиявкой предполагает использование ферментов, которые содержатся в слюне пиявки. То есть, представляя пиявку на пораженное место, мы добиваемся после прокусывания кожи пиявкой введения туда э, в слюны в пиявке, впрыскивания ферментов, которые содержатся в пиявке. А содержится их около 150 наименований, каждое со своим специфическим действием на организм. После того, как пиявка э, впрыснула ферменты свои, она э, забирает некоторое количество жидкости, лимфы окрашенной крови, как правило, то есть это поверхностный укус, и отпадает. После этого кровотечение, ну, лимфотечение, лимфоистечение, если правильно назвать его, то есть вытекает лимфа окрашенная кровью, продолжается еще в течение... 5-10 часов и оказывая таким образом второе дополнительное положительное действие, разгружая в бассейн органа, тот, который мы лечим, от застоя лимфы, от шлаков, от токсинов, освобождая напряжение в этом месте. И таким образом, оказывая выраженный лечебный эффект еще дополнительно э, с, с помощью деконгессии, то есть с помощью разгрузки э, кровотока в этом месте.